Это что, бензин? Соображаешь. Взрывоопасно. Я мог бы за минуту спалить эти деньги и взорвать то, что находится в бочках, и большинство из вас умрет, а выжившим отвечать перед Лэндиной. Полагаю, все принадлежит ей. Тогда чего же ты хочешь? Ну, раз так, я хочу отпуск. Отпуск? Дайте мне этот сраный отпуск. Если я уйду отсюда, вы оставите мою семью в покое. Мне большего не надо. Я просто не хочу обострять.